Золота фортуна крок до олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу упевнений крок на авансцену світового ринку. Колектив ПП Транссервіс, засновник Губін Олександр Андрійович, нагороджується медаллю Трудова слава в номінації за вагомий внесок у розвиток транспортної галузі і високий професіоналізм. Нагороду отримує головний інженер Єрьомін Олександр Миколаєвич. Працюем на благо Украины. Добрый день. Я представляю частное предприятие Транссервис, которое было основано в 2004 году Губиным Александром Андреевичем. На начало пути, трудового пути, наш коллектив насчитывал около 20 человек и 10 единиц подвижного состава техники. На сегодняшний день наш коллектив насчитывает 160 человек и около сотни автотранспортных единиц. Мы занимаемся грузоперевозками по Украине и СНГ, а также пассажиропотоком по, Харькову, по городу Харькову. Нам очень приятно, что Харьковский район, администрация Харьковского района заметила наши труды и выдвинула нас на Академию рейтинга Золотая фортуна. Помимо услуг автотранспорта, наше предприятие занимается оптовой торговлей большим ассортиментом, большого ассортимента овощей по странам СНГ.